Проект, о котором я хотела бы вам рассказать, называется SMUA. Инициатива, с которой мы также обсуждали ее с Александрой для привлечения Microsoft Украины. В эту инициативу запустили ее в 2011 году. Проект направлен на студентов, которые действительно хотят развиваться и реализуют свои собственные инициативы. И мы с помощью этого проекта организуем им и предоставляем платформу на базе которой они могут получить знания о проектном менеджменте и далее реализовать свои собственные инициативы в предложенных направлениях, которые мы ранее сформулировали, исходя из работы с бизнесом, исходя из запросов, которые мы делали и актуальных тем, которые есть сейчас в различных сферах и бизнеса и Основная идея этого проекта в том, что студенты получают знания управления проектами в ходе данного проекта и уже самостоятельно с этими знаниями с помощью менторов бизнес-сектора могут реализовать инициативы в некоторых направлениях, о которых я расскажу далее. Собственно, цель какая-то проекта, изначальная задумка была, у нас в Украине очень много активной молодежи, которая действительно хочет что-то делать и не всегда находят те инструменты, которые могут позволить реализовать эти идеи в направлениях бизнеса, в направлениях социальном, к примеру. И целью было помочь тем лидерам создать ту платформу, которая поможет им реализовать существенные для общества идеи.